Здравствуйте, уважаемые зрители, подписчики моего канала. Те, кто занимается двигателями постоянно, хочу попросить у вас помощи или понимания. Ситуация такая. Все сделал правильно. Все закрутил, все нормально. Не могу понять, или так должно быть, или не должно быть. Вот кручу от руки. При остановке издается стук. Тук. Вот, даже руками. Просто. Такое ощущение, что где-то люфт. Все нормально крутится, все хорошо. Но только при остановке тук, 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 тук. Что за проблема? Не знаю.